Так, ребята, всем привет. Поздравляю всех с выводом. Так, кто выводил на валет, у того уже денежка поступила. Смотрите, спускаемся вниз. Вот, нажимаем на Hamster Combat, то есть 0 баланса монетки. Вот они. Именно стоимость монеток появится, когда листинг будет то ли 26, то ли 27. 26 будет листинг, а цена появится или 26, или 27. Скорее всего, 26. Нажимаем вот сюда. Вот у нас, смотрите, бонусы в кошельке. Вам нужно вот сюда пройти, да? Смотрите, акция бонус хамстер закончится через 6 дней. Получите 300% годовых с монет, да? Так, призовой фонд 200 миллионов. Вкладывайте, выводите средства в любой момент. Получать 300 годовых за 7 дней. Начисляется ежедневно на баланс кошелька. Вносить до 20 тысяч хамстер. То есть здесь есть лимит, то есть до 20 тысяч монет можно. Для получения бонусов необходима верификация аккаунта. Внимание! Если ваш аккаунт по какой-то причине не верифицирован, а лучше, чтобы это у вас была вторая позиция, да, там есть вторая позиция верификации, то лучше не участвовать, потому что вы без верификации не выведете. Смотрите, я нажму слово «Участвовать». Так. Сейчас. Ой, забыла, какая у меня сумма. Секунду. Секунду. Сейчас назад. 2121. Угу. Еще раз нажимаю «Участвовать». Это я здесь вам все сказала. Так. А, 21 971. Так, 971. Хочу всю сумму закинуть. 83 07 37. Проверяем. Так, 97. По 17 пропустила. 97, 18. Память девичья. Ну, у нас просто уже ночь. Ладно, пусть так будет. Все, 97, 18. Делаем далее. Все, зачисляем на депозит сумма. Скоро появится на вашем балансе вашего кошелька. Сейчас появится. Получается, что когда каждый день сейчас идут транзакции. Вот, получено. Транзакции немножко тормозят, потому что сейчас все побежали, потому что, блин, годовая ставка 30%, 300%, не 30, а 300, услышите, ребята, до 1 октября можно немножко конкретно заработать, просто что ваши монетки полежат. Все. Здесь можно, вот бонусы будут ежедневно начисляться, их можно будет выводить. Можно будет дополнить бонус, если вдруг захотите где-то прикупить и закинуть, то есть до 1 октября, то есть получается включительно или как-то так. То есть вы можете еще докидывать денежку. Ну, я еще докину денежку, потому что у меня еще с других аккаунтов есть, мне нужно будет положить, что вывод и перевод 27 открывается 27 сентября, открывается перевод между аккаунтами. Все, всем хорошего профита.